А. Идет весна, и просыпается вся природа. Но у нас в стране идет война. Но мы все равно замечаем всю радость, которую дарит нам мать Земля. Мы ценим это. Мы верим в то, что победа будет скоро за нами. А сегодня маленькие радости, они вдохновляют даже большие теплые сердца. Я как командир торнадо хочу сегодня вручить орден Алексею Оскер за его бой, за его битву, которую он ведет, про которую вы, наверное, знаете, если вы живете в этой стране, если вы неравнодушны ко всему тому, что происходит у нас сегодня. Вы знаете этого человека. Вы, наверное, знаете и меня. И должны знать вот этого человека. А если не знаете, значит поищите, узнайте, кто мы. Потому что мы, в свою очередь, знаем каждого из вас. Потому что мы, в свою очередь, бьемся за каждого из вас. Мы любим каждого из вас и будем биться. Правильно, Алексей? Поэтому вот эта медалька... Отступать некуда. Впереди Москва. Да. Не позади, а впереди теперь Москва. Вот эта медалька нашла своего достойного хозяина. Я скажу больше, то вот эта медаль. А то, что раздавалось от 24 числа на сцене, то металл вам тоже спасибо за такие слова потому что для нас это важно мы с первого дня старались сохранить честь и достоинство своих батальонов их боюсь, не как бы ни пытались я думаю те люди которые хоть немножко следили за этими событиями они знают о чем мы говорим да да, всегда надо уметь анализировать. Почему? Потому что на сегодняшний день мы живем в потоке информации. В потоке информации. И наши псевдополитики научились смешать ложь с правдой до такой степени умело, что многие просто не могут разобраться. Ну, мы рядом. Мы всегда вам поможем разобраться и увидеть настоящих героев. И поэтому следите за нами и, и будете нас, знать. И справедливых, и ну, Да. Не Неожиданно и приятно.